Сегодня будем делать сигнализацию. Делаем под батарейку вот такую платформу 4×9. Поднимаем все на один кубик и делаем выход. Берем две вот таких вот под батарейку. Ставим вот сюда их. И вставляем одну батарейку. Перед этим подняв еще на один уровень. Вот так. Чтобы провода выходили вот тут. Вставляем батарейку. Вот сделали. Вот такой отсек получился. Тут закрыли все. Вот. Сверху еще добавляем кубик. Здесь и здесь. Вот. Берем вот такую платформу. Поднимаем на 2 кубика. Тут с одной дырой. Брусок любой можно использовать. Я взял 5. Закрепляем его вот тут. Вот. Не ходил туда-сюда. Вот. Платформа 8×8. Берем и крепим вот так. Вот так. Вот. Сделали. Теперь берем такую платформу 4×6. Лепим вот сюда. Вот так. Теперь берем моточек, самый обычный. И вот такую еще надо будет. Тут 3 дыры. Вот такую еще надо будет. 2. Вот. И вот такую еще 2. Вставляем. И вот сюда вот тоже. Такая должна получиться. Моточек самый обычный. Теперь вот эту одеваем вот сюда. Вот одели. Тут 2 кубика. И промежуток один есть. Тут тоже 2 кубика. И сверху закрываем. Для надежности можно пластилин еще добавить. Чтоб поняли. Крепко, чтоб сидел. Вот взяли. Нет, погодите, маленько не так. Вот так. Крепим вот сюда. Вот так. Вот сейчас, видите? Если моточек будет крутиться, то вот это будет удаляться об эту. Отсюда и будет звук нашей сигнализации. Берем вот такие вот пластинки. Самые обычные можно взять. Чтоб пропускали ток. И присоединяем. Вот присоединили. Тут вот этот провод идет к батарейке. А вот этот отсюда идет к моточку. А вот этот тоже от батарейки. Теперь берем вот такую платформу. Брусок 3, тут тоже 3. Ну, лучше всего взять 4. Тут 2 штуки по 3 дыры. Их надо будет 4. Теперь берем одну пластину. Зажимаем вот тут. Вот так. Одеваем сверху вот эту нашу. Вот так.
Вот уже крепко почти сидит. Берем вторую. Точно так же. И лепим остальную. Последнюю. Вот так. Надо сделать так, чтобы они соединялись. Вот сделали. Вот этот провод, какой остался, надо присоединить к мотолчику. Вот тут осталось еще одно. Вот. Вот видите? Сейчас. Иногда застревает вот тут. То есть вот эта часть, вот, задевает вот тут. И моторчик не крутится. Ну, и надо будет заранее поставить в такое положение, чтобы вот тут не стояло. То есть, вот они не задевают. А вот сейчас, да, это, вот. Вот только уберем, вот так. Теперь берем вот эту часть. И еще две вот таких. Соединяем вот так. И крепим вот на эти вот бруски. Давайте проверим. Все работает. Берем обычную бумажку. Ну, что угодно можно взять. И делаем их между контактами. Вот так. Надеваем. Вот видите, все сделали. Теперь все. К бумажке можно сделать нитку, растяжку. Все. Наша ловушка готова. Сигнализация, простите. Вот.